Единство навсегда. Ушли в историю года, цари менялись и народы, но время смутное невзгоды Русь не забудет никогда. Победы вписана строка, и славит стих былых героев, поверг народ врагов-изгоев, обрел свободу на века. И поднималась Русь с колен, в руках с иконой перед битвой, благословленная молитвой под звон грядущих перемен. Деревни, села, города с поклоном русскому народу сегодня празднуют свободу и день единства навсегда.